Стэм был тихим и невзрачным парнем, который проводил большую часть своей жизни в офисе. Его дни были заполнены монотонной рутиной – работа, дом, компьютерные игры. Единственным ярким светом в его жизни была девушка по имени Кейт. Она работала в том же офисе, что и он, и Стэм влюбился в нее с первого взгляда. Но для него, слишком невзрачного и неуверенного в себе, казалось, что она была недостижимой. Кейт была самой яркой и прекрасной девушкой в этом унылом мире офисных стен. Стэм мог смотреть на нее часами, восхищаясь ее красотой, элегантностью и умом. Он никогда не собирался подходить к ней и говорить что-то, ведь в ее глазах он был всего лишь серым мышонком, незаметным для всех. Вечерами, когда Стэм возвращался домой, он уходил в виртуальные миры компьютерных игр. Это было единственное место, где он чувствовал себя сильным и уверенным в себе. Однажды, играя в одну из своих любимых игр, он столкнулся с загадкой, которую не мог разгадать уже несколько дней. Эта загадка была чем-то особенным, и Стэм чувствовал, что она имеет какое-то глубокое значение. Он провел долгие часы, размышляя и пытаясь найти решение. И, наконец, в один из вечеров он смог раскодировать последний ключ к загадке. Словно магия, дверь в игре открылась, и Стэм услышал, как за его спиной открылась входная дверь, одновременно с виртуальной. Стэм обернулся, озноб пробежал по его телу, и страх сковал его конечности. На пороге его квартиры стоял демон. Его глаза зловеще сверкали, а руки были покрыты чешуей и уродливыми наростами. Но самое ужасное было то, что демон имел облик Кейт, девушки, в которую он был влюблен. Стэм почувствовал, как мир вокруг него начал рушиться. Комната, где он играл, начала искажаться, как будто его реальный мир начал сливаться с виртуальным. Стэм почувствовал сильный ужас, но не мог ничего сделать, чтобы остановить происходящее. Фигура, похожая на Кейт, медленно приближалась к нему. Ее глаза были пустыми и сверкали нечеловеческим светом. Сердце Стэма колотилось от страха, и он понял, что перед ним что-то зловещее и демоническое. Демон шептал что-то на незнакомом языке, и его слова проникали в сознание Стэма, вызывая бессмысленные видения и кошмары. Стэм пытался закрыть глаза и уйти из этого кошмара, но он был заперт в своей собственной квартире, а реальность и виртуальный мир слились в единое целое. «Кто ты?» – прошептал Стэм, чувствуя, как страх сжимает его горло. Демон усмехнулся и ответил голосом, который был точной копией голоса Кейт. «Я – твоя судьба, Стэм. Ты вызвал меня, разгадав загадку, и теперь ты должен выполнить мои условия, чтобы получить то, о чем ты мечтаешь, или ты отдашь мне свою душу и Кейт». Стэм понял, что он столкнулся с чем-то ужасным и необратимым. Демон разъяснил, что он должен выполнить определенное число заданий, чтобы получить шанс завоевать Кейт. Задания были мрачными и опасными, и Стэм не мог отказаться, потому что теперь душа Кейт была связана с этим демоном. «Хорошо, я согласен. Давай начнем. Что мне нужно сделать?» Демон, все еще усмехаясь, голосом Кейт начал разъяснять свои условия Стэму. «Сначала ты должен выполнить 3 задания, которые я предложу тебе. Если ты успешно пройдешь их все, то твое желание будет исполнено, если нет, твоя душа и Кейт будут принадлежать мне». С каждым словом демона страх и неопределенность нарастали, но Стэм был готов идти до конца, чтобы получить свою возлюбленную. С этого момента началась их опасная и мрачная сага, полная испытаний и жертв, где каждый шаг приближал Стэма к его цели и разгадке страшного ребуса. «Твое первое задание, Стэм», — зловещим шепотом произнес демон. Он развел свои жуткие руки в стороны, и комната исчезла. Стэм оказался в лесу, деревья с кривыми ветками потянулись к нему. Послышался запах запревшей гнили, и холодный туман окутал его. «Итак», — сказал демон, своим дыханием разгоняя туман. Стэм увидел старый обветшалый дом. «Ты должен пройти внутрь этого дома и найти мой старый амулет. Но будь внимательным, в этом доме скрываются тайны, и не все они приятные». Стэм пошел к дому,
Это старое деревянное строение выглядело проклятым. Дверь скрипнула, когда он ее открыл, и оттуда повалил холодный, затхлый воздух. Первое, что он заметил, это было нечто вроде плетеной корзины, стоящей в углу комнаты. Когда Стэм подошел ближе, он увидел, что внутри нее лежали мертвые птицы с признаками жестоких пыток. Стэм вздрогнул, его сердце забилось быстрее. Этот дом казался местом, в котором чувствовалось зловещее присутствие. Он продолжил свое исследование, осторожно шагая по полу, который скрипел под ногами. В следующей комнате он обнаружил старинный камин, из которого валил черный дым. Он подошел ближе и увидел, что внутри камина горели книги. Книги с древними рунами и магическими символами, излучавшие живое пламя. Стэм был ошарашен. Книги не могли гореть таким образом без вмешательства магии. Продолжая свое путешествие по дому, Стэм услышал призрачные шорохи и шепот. Голоса, которые казались разговаривающими с ним, но он не мог понять слова. Это были мертвые языки, забытые давным-давно, и они несли в себе что-то зловещее. Стэм поднялся на второй этаж, где висел портрет старого мужчины. Глаза этого мужчины двигались, следя за Стэмом, как будто он был живым. Из-за портрета доносились хриплые смешки и хихиканье. С каждым шагом Стэма дом становился все более жутким и зловещим. Он видел призраков прошлого, тени историй, которые этот дом хранил в себе. И, наконец, он достиг комнаты, где должен был находиться амулет демона. Амулет лежал на старом столе, сверкая магическим светом. Стэм был готов взять его и вернуться, но в этот момент комната заполнилась мраком. Тени призрачных фигур начали медленно подниматься с пола, и их глаза были полны жажды мести. «Ты не можешь унести мой амулет», – прошипел один из призраков. Стэм почувствовал, как его сердце замерло от страха. Призрачные фигуры приближались, и он ощущал, как их холодные, мертвые взгляды пронзают его душу. Он понимал, что это не просто призраки прошлого, это были души, запертые в этом доме, ожидающие освобождения. Призраки стали приближаться, их прозрачные руки пытались вырвать амулет из рук Стэма, но он устоял. В его глазах горел огонь решимости. «Мы не дадим его тебе», – прокричал призрак и выпустил ужасный вопль, который оглушил Стэма. Но он не сдавался. Он начал молиться тому, во что верил всю свою жизнь, силам света и добра. «Этот амулет принадлежит нашей семье», – закричал другой призрак, вырываясь из мрака. «Ты не можешь его забрать». Стэм почувствовал, как его рука касается амулета. Магический свет вокруг него засиял ярче, и в этот момент он почувствовал, как что-то тянет его к старому столу. Амулет начал вибрировать, словно живой. «Вы не понимаете», — кричал Стэм, пытаясь успокоить призраков. «Этот амулет нужен мне, чтобы спасти свою девушку. Я обещаю вернуть его, как только завершу свою миссию». Свет ослепительно пронзил комнату, и Стэм кинулся к выходу. Дом начал трястись, из стен послышались стоны, а картины на стенах начали оживать, изображенные на них существа выходили из рамок и шли на него. Стэм почувствовал, как его сердце начало биться сильнее. Он был в ловушке, окружен мстительными призраками, и амулет демона казался теперь далеко не таким ценным, как раньше. Он понял, что должен найти способ выбраться из этого кошмара. «Я не хотел никому навредить», — говорил Стэм, пытаясь успокоить призраков. «Мне просто нужен этот амулет». Призраки смотрели на него с недовольством, их глаза сверкали злобой. Один из них, выглядевший особенно мрачным, подошел ближе к Стэму. «Ты не понимаешь, что сделал, чужак», – прошипел он. «Этот амулет несет в себе мрак и разрушение». Стэму пришлось использовать амулет, чтобы остановить их нападение и защитить себя. Он выставил руку с амулетом вперед, и свет от него стал обжигать призраков. Стэм боролся за каждый шаг к выходу, каждый момент в этом жутком доме был исполнен опасности. И, наконец, после бесконечных схваток, он выбрался наружу, держа амулет в руках. Дом за его спиной исчез, словно никогда не существовал. Стэм снова оказался в своей комнате.
Демон, улыбаясь жуткой улыбкой, довольно прохрипел: «А ведь ты их обманул, ты не сможешь вернуть амулет призракам. И они придут за ним». «Хорошо, давай приступим ко второму заданию», — сказал довольный демон. И Стэм, не отошедший еще от первого, стал перед демоном, смотря ему прямо в глаза. Демон ухмыльнулся и поднял руки, его пальцы начали медленно переплетаться в нечто, напоминающее странный символ. Как только он закончил, воздух вокруг них начал пульсировать, и мрак затянул их обоих. Стэм почувствовал, как его тело начало медленно подниматься в воздух, словно его тянула неведомая сила. Он оказался в странном месте, исчезающем мрачном и полном теней. Стэм оглянулся и понял, что он находится в каком-то заброшенном помещении. Стены покрывали древние руны, их смысл был совершенно непонятен ему. «Ты теперь находишься в моем лабиринте», — сказал демон из глубины тьмы. «Твоя задача — выбраться отсюда, прежде чем твоя душа будет поглощена моими слугами». Стэм понимал, что сейчас его ждет настоящее испытание. Он вгляделся в темноту и начал двигаться вперед, стараясь разгадать тайны этого места и найти выход, прежде чем будет слишком поздно. В лабиринте демона таились ужасы и опасности, о которых он даже не мог догадываться. Стэм продолжал шагать по зловещему лабиринту. Его шаги приглушались в пустоте, и только слабое мерцание фонарика освещало путь перед ним. Скрип и шорохи далеких шагов заставляли его сердце биться быстрее. Внезапно перед ним открылась дверь, и Стэм осторожно вошел в комнату. Внутри он увидел что-то ужасное. Комната была заполнена куклами, их зловещие улыбки и изогнутые тела вызывали мурашки. Куклы висели на стенах, стояли на полу и даже прижимались к потолку. Каждая из них была одета в старомодные наряды, их глаза были выколоты, оставив только пустоту. Стэм вздрогнул, когда одна из кукол, словно ожив, повернула голову в его сторону и заговорила шепотом. «Ты потерялся в этом месте, маленький человек», — прошептала кукла, и ее голос звучал как скрип старой двери. «Ты никогда не выберешься отсюда. Этот лабиринт принадлежит демону, и он знает, что ты здесь». Стэм отшатнулся, пытаясь оторвать взгляд от ужасной куклы, но та продолжала: «Ты не первый, кто оказался здесь. Их крики, их стоны до сих пор слышны в стенах этого места. И скоро твой крик присоединится к ним». Страх охватил Стэма. Он быстро обернулся и попытался выбраться из комнаты, но дверь захлопнулась перед ним, и он понял, что остался запертым в этом кошмаре. Стэм ощутил, как пульс его участился, и капли холодного пота стекали с его лба. В комнате, наполненной куклами, становилось все тише и тише. Звучал только зловещий шепот одной из кукол, которая, казалось, стояла ближе всего к нему. «Теперь ты в тени», — продолжала кукла, «и ты никогда не узнаешь, что такое настоящий ужас, пока не останешься здесь навсегда». Демон, который владеет этим местом, научился извлекать удовольствие из страдания своих жертв. Он разделяет их на части, как кукольную коллекцию, и никто не услышит твои крики. Стэм отчаянно оглядывался в поисках выхода. Комната казалась бесконечной, а куклы начали двигаться, их пустые глазницы следили за ним, словно безжалостные свидетели его ужаса. Внезапно воздух наполнился зловонием гниющей плоти, и в темном углу комнаты появилась тень. Из тьмы вышел демон, все его существо излучало абсолютное зло. Острые когти и исполинский черный хвост придавали ему ужасающий вид. «Ты здесь, мое маленькое развлечение», — прошипел демон, и его голос звучал, как расколотая душа. «Ты станешь следующей игрушкой в моей коллекции». Стэм закричал, но его крик звучал безмолвно, как и крики тех, кто оказался здесь до него. Демон приближался, и куклы начали двигаться в его направлении. Стэм знал, что его шансы на спасение с каждой секундой уменьшаются, и он понимал, что его ужасная судьба теперь в руках этого злобного демона и его кукольной армии. Он оглянулся вокруг, пытаясь найти способ вырваться из этого кошмара. Все в комнате было покрыто пылью и паутиной, как будто время остановилось здесь на долгие годы. Куклы, которые казались просто поломанными игрушками всего несколько минут назад, теперь превратились в мрачных солдат этой дьявольской армии.
Демон приблизился еще ближе, его глаза излучали злобное пламя, а его руки протянулись к Стэму, словно хотели вырвать его душу. Страх охватил Стэма, но он не мог сдаться. Он вспомнил, что в одной из его игр, чтобы избавиться от демона, нужно было узнать его имя. Стэм решил попробовать и прокричал: «Как твое имя?». Демон замер, он должен был назвать свое имя. «Асмодей», — прошипел демон и исчез в ужасном пламени. Куклы, как по команде, вернулись на свои места и замерли в жутком молчании. Стэм понял, что в этом мире правила из его игр работают так же, как и в реальном. Он открыл дверь и пошел дальше по лабиринту искать выход. Его фонарик освещал скудное пространство перед ним, и он чувствовал, как пульс его учащался с каждым шагом. Лабиринт вокруг него стал все более сложным и запутанным, как будто само пространство пыталось запутать его разум. Каждая дверь, через которую он проходил, казалась похожей на предыдущую, и он начал сомневаться, не вернулся ли он назад. Лабиринт казался бесконечным, и Стэм уже потерял четкое представление о времени. Все вокруг казалось бесконечным мраком и тишиной, которую лишь иногда нарушали шорохи и странные звуки. Он старался не обращать внимания на свои собственные размышления и страх, который пытался овладеть им. Неожиданно перед ним появился силуэт, как будто кто-то стоял в конце коридора. Стэм напряг зрение, пытаясь разглядеть, кто это, но в темноте было трудно разобрать детали. Сердце его билось как бешеное, и он шагнул вперед, к призрачному силуэту. Чем ближе он подходил, тем больше он осознавал, что это нечто невероятное. Силуэт оказался громадным монстром с разрывающимися на огромные клыки челюстями и темными глазами, сверкающими во мраке. Он был одет в лохмотья и источал ужас, словно сама смерть. Стэм решил испробовать проверенный способ и громко спросил: «Как твое имя?». Демон разразился ужасным хохотом. «Со мной это не работает». Мрак лабиринта рассеялся, и Стэм снова оказался в своей квартире. Демон мрачно смотрел на него, словно хотел увидеть его душу. «Как ты смеешь спрашивать мое имя?» – зарычал он. «Впрочем, ты справился и с этим заданием. Так, может, сыграем дальше? Осталось всего одно». Стэм едва переводил дыхание после пережитого в лабиринте. Он хотел уже отказаться, так как понимал, что третье испытание может не пройти. Но тут заговорил демон, словно прочитал его мысли: «Ты хочешь отдать мне свою душу? Вспомни наш договор». Стэм отрешенно посмотрел на демона. Черты Кейт ясно проявились на его уродливой морде, и он голосом Кейт проговорил: «Ведь она прекрасна, не правда ли? Кейт тоже будет моей, если ты откажешься». Стэм кивнул головой: «Хорошо, я согласен». На лице демона растянулась зловещая улыбка, и он начал излагать третье задание. «Ты должен отправиться в заброшенный психиатрический госпиталь, который славится своей историей ужасов. Там в подвале находится комната номер 333. В этой комнате скрывается существо, которое давно потеряло человеческую суть. Твоя задача — проникнуть в эту комнату и найти книгу, которая дает своему обладателю власть над мирами живых и мертвых». Стэм сглотнул комок в горле и сделал вдох, готовясь к тому, что ему предстоит. Он кивнул, стараясь скрыть свой страх. «И что, если я смогу выполнить это задание?» — спросил он. Демон взглянул на него с ледяным сарказмом в глазах. «Тогда, возможно, я расскажу тебе, как освободить твою душу от этой мрачной сделки и выполню свою часть договора». Он запрокинул голову и сильно выдохнул воздух из своей груди. Густой туман быстро окутал все вокруг. А когда он рассеялся, Стэм увидел, что он стоит возле заброшенного психиатрического госпиталя. Здание выглядело мрачно и заброшенно. Стэм прошел сквозь разрушенные двери в коридор, мимо разбитых окон и пугающих надписей на стенах. Каждый шорох, каждый скрип казался предвестником ужасов. Он спустился вниз, в подвал, где находилась комната номер 333. Каждый его шаг был осторожным, словно он ступал по осколкам своих собственных страхов. Наконец, он добрался до двери комнаты номер 333. Сердце его билось так громко,
что он был уверен, будто это слышит само существо, которое там находится. Стэм медленно открыл дверь и вошел внутрь. Под светом фонарика он увидел, что комната была наполнена старыми книгами, старинными картинами и пылью. Существа, о котором говорил демон, не было видно. Стэм начал исследовать комнату, и его взгляд упал на дневник, лежащий на столе. Он начал читать записи в дневнике и понял, что это был дневник бывшего пациента госпиталя. Записи были полны безумия и страха, описывая бессмысленные видения и ужасные события. Стэм понял, что это существо было одним из пациентов, подвергнутых экспериментам и пыткам в этом ужасном месте. Стэм почувствовал дыхание за своей спиной. Он медленно обернулся и увидел тень, стоящую в углу комнаты. Существо было темной массой, без определенных черт лица, и оно двигалось к нему. Стэм ощутил, как его сердце начало биться быстрее. Он попытался двинуться назад, но его ноги казались слишком тяжелыми, словно он был прикован к полу этой проклятой комнаты. Тень приближалась, и он мог различить ее бесформенные очертания, словно это была тьма, воплощенная в материи. Стэм переключил фонарик на максимальную яркость и направил его свет на тень, которая приближалась к нему. Но чем ярче свет фонарика становился, тем больше существо искажалось, словно поглощая свет, и его контуры становились еще более неопределенными. Дневник, который он держал в руках, упал на пол, его пальцы скользили по его обложке, а его внимание полностью захватывала угрожающая сущность, приближающаяся все ближе. Стэм закричал, но его голос показался ему невероятно слабым в этом мрачном помещении. Он попробовал поднять дневник и бросить его в тень, надеясь, что это как-то поможет ему избежать беды. Однако, вместо того, чтобы попасть в существо, дневник прошел сквозь него, словно тень была лишь иллюзией. Темная масса приблизилась настолько близко, что Стэм смог почувствовать ее холодное дыхание на своем лице. Он закрыл глаза и сжал зубы, готовясь к тому, что его ожидает. Но вместо боли или ужаса он почувствовал странное ощущение, словно его сознание начало путешествия сквозь другое измерение. Сквозь закрытые веки он видел мрачные пейзажи и слышал шепот тысяч голосов. Существо поглотило его, и он перенесся в мир кошмаров, где реальность и фантазия переплелись в одну жуткую кашу. Он больше не был в комнате с фонариком и дневником, он был где-то среди мрака и безумия, существо стало его проводником в этот мир кошмаров. Все записи в дневнике бывшего пациента госпиталя казались теперь еще более настоящими и ужасными. И там, в этой жуткой реальности, началось его настоящее испытание, где каждый шаг был под угрозой, и каждый звук наполнял его душу ужасом. Стэм не знал, сколько времени он провел в этом кошмаре, но одно было ясно. Он должен был найти способ выбраться из этой темноты, прежде чем она поглотит его навсегда. Следующее, что он почувствовал, было холодным прикосновением к его плечу. Существо что-то шептало, но слова были нечленораздельными. Стэм медленно открыл глаза и увидел, что он был в другом месте. Он лежал на хирургическом столе, окруженный незнакомыми существами в масках и халатах. Они проводили какие-то манипуляции, и Стэм не мог двигаться или кричать. Все его чувства были приглушены, и он был полностью беспомощен. Он понял, что стал частью тех самых экспериментов и пыток, о которых читал в дневнике. Существо, которое его преследовало, оказалось реальным, и его худшие кошмары стали живой реальностью. Он был пойман в этом кошмаре, из которого не было спасения. Непонятные звуки и мерцающие приборы создавали мрачную атмосферу хирургической комнаты. Стэм попытался пошевелиться, но его тело было неподвижным, словно его связали невидимыми нитями. Он попробовал крикнуть, но из его горла не вышло ни звука. Сущности продолжали свои манипуляции, словно Стэм был для них всего лишь объектом научного исследования. Он закрыл глаза, пытаясь сконцентрироваться и найти выход из этого положения, но ничего не приходило в голову. В какой-то момент Стэм заметил, что одно из существ в маске уставилось на него долгим, холодным взглядом. Глаза этой сущности были как черные бездны,
и Стэм почувствовал, что что-то зловещее и мрачное пронизывает его душу. Это был взгляд, который он никогда не забудет. Существо приблизилось к лицу Стэма, и тот почувствовал, как его разум начал медленно исчезать, словно вытягиваемый чернильной ручкой. В его сознании мелькнули обрывки прошлых воспоминаний и мыслей, и он понял, что они забирают у него знания, исследуя его. Наконец, мрачные фигуры закончили свои манипуляции и отошли от стола. Стэм оставался лежать иссушенный и сломленный. Он понимал, что его жизнь больше никогда не будет прежней. Его ужасающий кошмар стал реальностью, и он теперь был пленником тех, кто проводил ужасные эксперименты. В это мгновение Стэм понял, что ему нужно как-то выбраться из этого кошмара. Он сосредоточил всю свою волю и силу мысли, пытаясь вывести себя из оцепенения. Медленно его тело начало двигаться, и он почувствовал, как сила возвращается к нему. Он сорвался с операционного стола и бросился к двери. Он бежал по пустым и темным коридорам, совершенно не понимая куда. Нужно было добыть книгу, которую хотел демон. Стэм увидел лестничный пролет в осветленном проеме и кинулся вниз, в подвал. В подвале было темно, и Стэм прижался к стене, чтобы отдышаться. Он услышал топот ног и негромкие голоса, идущие сверху. Это была погоня. Глаза понемногу привыкли к темноте, и он стал различать какие-то предметы, стоящие у стены. Рука нащупала холодный металл, Стэм сильно сжал руку и приготовился к атаке. Дождавшись, когда в просвете появились силуэты преследователей, Стэм с яростью стал наносить сильные удары. Подхватив упавший фонарь, он побежал к заветной комнате. Стэм понятия не имел, как выглядела книга. Ворвавшись в комнату, он стал судорожно сгребать все книги. Их было не очень много, но унести сразу все он не мог. Стэм осветил комнату фонарем, яркий луч выхватил из темноты старую кровать. Стэм сдернул с нее кусок рваной простыни и быстро сгреб в нее все книги. Взвалив на плечи импровизированный мешок, он направился к выходу. С внешней стороны послышались голоса. Кто-то направлялся в помещение госпиталя. Стэм побежал вверх по лестнице, голоса и топот преследовали его. Добежав до последнего этажа, Стэм остановился, размышляя, куда идти дальше. Голоса приближались, и долго задерживаться было нельзя. Он увидел металлическую лестницу, приставленную к стене, она упиралась в ржавый люк. Недолго думая, Стэм полез вверх. Массивный люк с трудом поддался его напору. Стэм выскочил на крышу и подбежал к краю. Из открытого люка стали показываться уродливые фигуры, их было очень много. Стэм посмотрел вниз, было высоко, и он понимал, что прыгать опасно. Он не хотел снова попасть к ним в руки. Чтобы на операционном столе его снова резали и издевались. Выбора особо не было, в любом случае ему грозила смерть. Стэм решил покончить со всем сразу. Став на парапет, он прыгнул вниз. Стэм стоял посреди своей комнаты, демон холодным взглядом смотрел на него. «Ты первый, кто прошел все 3 испытания», — сказал он, и мерзкая улыбка поползла по его лицу. «Я хотел обмануть тебя, ты не заслуживаешь этой девушки, но я передумал, я выполню свою часть договора», — сказал демон, продолжая улыбаться. «И знаешь почему? Ты обманул призраков, пообещав вернуть им амулет. Они придут за ним, и я хочу в полной мере насладиться этим представлением. А пока можешь получить свой приз». Стэм жутко опаздывал, не замечая никого, он бежал по коридору офиса. Вдруг он почувствовал, что зацепил кого-то плечом, и, обернувшись, увидел Кейт, стоящую над рассыпанными бумагами. Она выглядела расстроенной и напуганной. «Извини, Кейт, я не заметил, что ты здесь», — произнес он, помогая ей поднять рассыпанные документы. Кейт кивнула, пытаясь собраться. Внезапно Стэм, даже не задумываясь, предложил: «Слушай, Кейт, как насчет того, чтобы сегодня вечером встретиться в каком-нибудь кафе? Я бы хотел извиниться за этот инцидент, и, возможно, у нас получится приятно провести время». Их взгляды встретились, и в тот момент Стэм почувствовал неловкость. Он был уверен, что Кейт откажется, но она улыбнулась со смущением и сказала: «Почему бы и нет?
мне было бы приятно». Стэм понял, что демон выполнил свою часть договора, он будет вместе с Кейт. Но мысль о том, что призраки не простят ему обман, засела зудящей занозой у него внутри. Стэм понимал, что они обязательно придут за амулетом, и к этой встрече надо быть готовым.